Инсценировка по рассказу Мусы Арсанукаева «Шаг в бессмертие». Весна была уже на пороге. Ее свежее дыхание все сильнее ощущалось в просыпающейся природе. Снег давно растаял. Даже в тех местах, куда не попадал луч солнца, от него не осталось и следа. Дни становились длиннее, а солнце было все теплее и теплее с каждым днем. Но зима все еще показывала свой крутой нрав неожиданным снегом и холодным ветром, не желая сдаться и уйти. В то утро тоже посыпал мелкий снег, но он быстро растаял под весенним ярким солнцем. Ближе к обеду его будто и не было, все подсохло, и установилась по-настоящему весенняя погода. В Хасавюрте на базарной площади собралось много народу. Некоторые пришли сами, других сюда согнали насильно. Казаки, армяне, евреи, большая группа дагестанцев и немного чеченцев. Это были торговцы, мастера, рабочие, крестьяне. Отдельно от них стояла группа господ, тех, кто своим видом показывал, что они выше, благороднее и значительнее толпы черни. Это были царские офицеры со своими женами, чиновники, кумыкские князья со слугами, местные купцы. Они стояли вокруг наспех сделанного высокого помоста, на котором разместилась верхушка власти во главе с генералом-майором Павлом Ивановичем Кемфертом. Он сидел в большом мягком кресле, изредка касаясь рукой в белой перчатке сидеющих усов. Вчера этой же рукой он подписал приказ о повешении преступника, которого сегодня должны были казнить на центральной площади Хасавюрта. Генерал был в хорошем расположении духа и шутил с окружающими его адъютантами и подчиненными. В центре площади стояла виселица, сколоченная из толстых бревен, и на ней висела веревка с петлей. Вокруг площади с 4 сторон в каре стояли солдаты в серых шинелях с ружьями, приставленными к ноге. В центре отдавал последние распоряжения старший офицер, который руководил церемонией. Рядом с ним находились 2 его помощников из низших чинов, а также палач в колпаке, закрывающем его голову так, что видны были лишь глаза в прорезях. В толпе обсуждалась сегодняшняя казнь. Многие из присутствующих были впервые на повешении человека. «А слышь, станичники, а кого это казнят-то сегодня?» — спросил кто-то из казаков своих земляков. «А кто его знает? Гутарят чечена какого-то, он у Шамиля вроде как в помощниках был». «Да это ж Байсангур. Чё, не слыхали, что ли? Это ж вояка отменный, даром что калека», — сказал один из казаков. «Как же ж? Про Байсангура слыхали. Даже воевать супротив него приходилось». «Да, славный джигит», — подхватил другой. «Едут! Едут!» — раздалось в толпе, и все разом посмотрели в ту сторону. Оттуда появилась группа всадников. В центре на телеге везли арестанта, калеку без ноги, руки и одного глаза. Он сидел спокойно, гордо подняв голову и держась единственной рукой за край телеги. На нем была порванная в некоторых местах черкеска, а на рубашке под ней видны были пятна крови. Седая борода окаймляла его мужественное лицо, на котором не были видны ни растерянность, ни сожаление, ни отчаяние. Оно было бесстрастным и отрешенным. Он был калекой, но трудно было о нем сказать такое, глядя, с каким мужеством и достоинством он вел себя. «Алекс, это же калека! Как можно такого казнить?» — спросила молодая красивая дама с зонтом, стоящего рядом с ней офицера. «Дорогая, это очень опасный преступник. Таких надо вешать», — ответил офицер, высокомерно подняв подбородок, вынув из золотого футляра папиросу и постукивая ею о крышку. Арестант жестом отогнал приблизившихся к нему солдат, которые хотели помочь ему сойти с телеги. Опираясь на костыль, он самостоятельно сошел на землю. Он внимательно оглядывал собравшихся на свою казнь людей, ни одного знакомого лица, чужие, безжалостные,
ехидные рожи. Человека, которого должны были повесить здесь, на базарной площади, звали Байсангур Биноевский. Это имя было хорошо известно в Чечне и Дагестане. Байсангур был одним из знаменитых наибов имама Шамиля. Он находился до последней минуты рядом с имамом, пока тот не пошел сдаваться генералу Борятинскому в Гунибе. Байсангуру вместе с горсткой отчаянных джигитов удалось тогда вырваться из окружения. Он не сложил оружие и после плена Шамиля. Ему удалось собрать смелых и верных людей и продолжить борьбу. Его отряды неожиданно и решительно нападали на захватчиков и наносили врагу большой урон. Байсангур не считал себя побежденным и готов был умереть с оружием в руках. Сколько славных, молодых и здоровых людей погибло рядом с ним за долгие годы войны с царскими войсками. Он считал себя обязанным воевать ради памяти тех, кто погиб за свободу, веру и отечество. Покалеченный в боевых схватках с врагом, мужественный и стойкий Байсангур и не думал уходить на покой. «Пока я на коне, я воин!» Единственной рукой он уложил много врагов в той беспощадной войне, на которой прошла вся его молодость и зрелые годы. Шамиль называл его Таш-Адам, что значит «человек из камня». Он действительно был как будто сделан из камня, потому что не знал ни сна, ни отдыха, ни радостей жизни. В бою, всегда в самом опасном месте, впереди с саблей в руке, беспощадно разящий врага. Для всех, кто сражался за свободу Родины, он был очень ярким примером. За ним следовали не только те, кто состоял с ним в родстве, но и те, кто только лишь слышал о нем, знал по слухам о его мужестве. Поэтому он по-настоящему, чем кто-либо другой, достоин был этого имени – Таш-Адам. После падения Шамиля Байсангур еще почти 2 года отчаянно сопротивлялся царским завоевателям. Он с верными соратниками смело дрался против врагов. Несмотря на свой 60-летний возраст и покалеченное тело, Байсангур успевал всюду. Его прямое и смелое слово вдохновляло молодых и зрелых на борьбу с врагом, и они решительно вступали вслед за ним в пекло сражений. В последнем бою от разорвавшегося рядом ядра пал конь под Байсангуром, и он сам был ранен. Потерявшего сознание его захватили в плен русские солдаты. Он попал в плен, но не покорился. Сегодня, на пороге смерти, он думал только лишь о тех, кто, сражаясь рядом с ним за долгие годы сопротивления, остался верен долгу, кто отдал свою жизнь за Родину. Он знал, что должен скоро присоединиться к ним, и был готов к этому и сегодня, и всегда. Потому что ради свободы Родины он отдал всю свою жизнь. Еще в молодые годы он дал клятву, что не вернется к мирной жизни, пока его отчизне будет угрожать враг и пока его народ не будет жить в мире. «Байсангур, держись! Мы все в этом мире смертны!» Услышал он слова на своем родном чеченском языке. Он встрепенулся. Как приятно было услышать слова родной речи ему, идущему на смерть. Теперь он знал, что есть кто-то, кто сообщит в Чечне о его смерти. Байсангур пытался найти в толпе земляка, который обратился к нему в столь тяжелую минуту. «Друг, не беспокойся обо мне. Я держусь. Меня ничто не сломит. Я слишком долго смотрел в глаза смерти. Вас жалко, тех, кто под гнетом. Достойные мужчины, не сдавайтесь! Деритесь с этими гаурами!» «Заткни рот! Прекратить!» Заорал на него один из низших чинов, из тех, кто участвовал в проведении казни, но Байсангур не обратил на него никакого внимания, словно не видел и не слышал его. Офицер, руководивший казнью, махнул рукой барабанщикам, и те начали бить в барабаны. Солдаты толкнули Байсангура в сторону виселицы. Он, опираясь на костыль, подошел к ней и поднялся на широкую скамью тяжело и неуклюже. Палач снял с его головы черную шапку из бараньей шерсти и надел петлю на шею. Байсангур жестом велел ему надеть на свою голову снятую шапку. Палач посмотрел в сторону старшего офицера, и когда тот кивнул,
вернул шапку на голову Байсангура. Байсангур стоял на одной ноге с петлей на шее в ожидании казни. Неожиданно подувший ветер развеял волосы на его бороде и шерсть с мягкой шапки. Но он не чувствовал этого ветра. Он готовился к встрече с Аллахом. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. Начал он читать молитву. За долгие годы войны ему много раз приходилось ее читать в память тех, кто погиб рядом с ним, а вот теперь и за себя. Милостивый Аллах, прости идущего к тебе раба, на все твоя воля. Молился он, закончив Ясин. Он смотрел в сторону Чечни. Как были далеки столь дорогие его сердцу горы, среди которых прошла его жизнь. Прощайте мои седые горы. О, если бы я мог хотя бы раз окинуть вас взором. Думал он. Родина, земля отцов, все было ради тебя. Я ни о чем не жалею. Прощай, моя Чечня. Людям на площади казалось, что он о чем-то шепчет. Подняв голову, он смотрел далеко вперед, словно в последний раз хотел увидеть что-то дорогое и близкое. Так оно, конечно, и было. Нетрудно было угадать его мысли всякому, кто внимательно на него смотрел. Но Байсангур не был подавлен. Его лицо выражало то мужественное спокойствие, с которым ему, как и всем его соратникам, приходилось встречать смерть. Старший офицер зачитал приговор, согласно которому обвиняемый приговаривался к смертной казни через повешение за вооруженное сопротивление российскому государству и за многочисленные преступления, совершенные против власти. Неожиданно в толпе появилось какое-то движение и послышались голоса. Таш Адам! Таш Адам! Люди начали продвигаться вперед к центру, и голоса стали звучать все громче. Байсангур услышал, как люди произносят его второе имя, столь дорогое и значительное для него, поскольку оно было заслужено проявлением беспримерной отваги и стойкости за долгие годы борьбы за свободу. Он слегка улыбнулся и наклонил голову в знак уважения к тем, кто в трагическую для него минуту проявил к нему сочувствие. Большое начальство, которое находилось на возвышении, встревожилось, ему было явно не по душе людское волнение. Генерал-майор подумал про себя: если эти звери взбунтуются, неизвестно, какая здесь заварится каша, кто знает, что взбредет в голову этим дикарям. Он беспокоился о том, что чеченцы, пришедшие на казнь своего соплеменника, могли пойти на сговор с дагестанцами и поднять здесь бунт. И тогда это могло закончиться большим кровопролитием, что никак не входило в планы генерала-майора. Он махнул белой перчаткой офицеру, проводившему казнь. Тот немедленно отдал приказ солдатам, и они, направив штыки вперед, повернулись лицом к толпе. Барабанщики забили в барабаны. Толпа стихла. Офицер жестом остановил барабанщиков и громко провозгласил: Тому, кто уберет стул из-под преступника, командование выделяет 1 рубль серебром. Если кто-то изъявит желание это сделать, деньги он получит немедленно. Среди людей послышались недовольные возгласы. Байсангур не знал, о чем говорит офицер. Он смотрел на людей, пытаясь понять, что происходит. Что говорит этот неверный? Спросил он громко, надеясь, что его услышит тот чеченец, с которым он недавно говорил. Он сказал, что они дают рубль тому, кто уберет из-под тебя стул. Крикнул в ответ молодой чеченец. Пусть будут прокляты эти мерзавцы! Какое коварство они задумали! Прокричал Байсангур. Офицер еще раз провозгласил решение командования, но никто из толпы не выходил. Байсангур тихо молился, опустив голову на грудь. Нет, такого он не ожидал. Это было для него хуже, чем сама смерть, умереть так позорно. Нет, такого допустить он не мог. Офицер посмотрел в сторону генерала. Тот кивнул головой.
Командование дает 3 рубля тому, кто уберет стул, объявил офицер. Наконец из толпы вышел один человек. Он был тщедушным и жалким, в нем не было ничего достойного, что могло бы украсить настоящего горца. Под носом несколько волосинок, напоминающих усы, горбатая спина и длинные худые руки. Трудно было сказать, какой он национальности. На нем была черкеска, баранья шапка и обувь из сыромятной кожи. Люди молча стояли и смотрели на него. Он подошел к офицеру. Тот указал на стул. Байсангур увидел это существо, которое за 3 рубля было готово продать свою честь, совесть и достоинство горца. Великий гнев вскипел в нем, и бешеным пламенем засверкал его единственный глаз. Не подходи! Не подходи ко мне, ублюдок! Я разорву тебя на клочья! Прорычал он, как раненый лев. Человек остановился. Он догадался, какая угроза исходит от стоящего под виселицей калеки, и его обуял страх. Конечно же, он был трус. Только трусливый негодяй мог совершить то, что он собирался сделать. «Вуро!» – прокричал Байсангур старинный чеченский воинский клич и с силой оттолкнул ногой стул из-под себя. Израненное пулями, закаленное в пороховом дыму, прошедшее сквозь холод, голод и лишение, его мужественное тело осталось висеть на виселице. Людская толпа отшатнулась и застыла на какое-то время. Это была ужасная картина, трудно было на это смотреть. Люди бросились бежать с площади, задние давили на передних, те падали с проклятиями, крики, стоны, плач женщин. Все перемешалось, переплелось в один большой хаос. То, что задумал генерал-майор, не случилось. Он постарался затеять вражду среди горцев, подговорив заранее того человека, который должен был убрать стул. Если бы план генерала удался, то между горцами Чечни и Дагестана на многие годы легла бы вражда. А это очень устраивало царское командование, ведь враждующими сторонами легче управлять. Но Байсангур своей смертью подорвал этот план. Он за минуту догадался, что задумали враги, и своим последним подвигом одержал над ними победу. Что еще можно было ожидать от этого дикаря? Сказал генерал-майор Кемпферт, когда увидел, как повесился Байсангур. Ну что ж, господа, пойдемте. У спектакля оказался неожиданный финал. Он ушел с площади с офицерами и дамами, которые его окружали. Ушли также и господа, стоявшие рядом с помостом. Вскоре площадь опустела. Осталось тело на виселице и несколько солдат, которые его охраняли. В тот же день Байсангура похоронили на кладбище небольшого чеченского села, расположенного недалеко от Хасавюрта. Его похоронили, как всех погибших в Газавате. Но на века осталось жить его славное имя, которое стало символом мужества и стойкости для многих поколений в Чечне. А человека, который согласился убрать стул из-под Байсангура, нашли на второй день на окраине Хасавюрта, мертвым, с дырявой копейкой во рту. Труп долгое время пролежал там, и никто не подходил к нему. Текст читал Казбек Дидигов.